Коли міська влада Марганця зрозуміла, що доставляти тепло в помешкання станови заклади міста стало проблематично, було обрано єдине орієнтирне забезпечення марганчан автономним опаленням. Сьогодні процес децентралізації опалювальної мережі завершено, тож марганчани вже дають оцінку цій важливій для міста та України події. Живеться нам комфортно. У нас в школі температура дуже сприятлива для того, щоб учні навчались і отримували знання. Хочу сказати, що в цьому навчальному році, після того, як ми, у нас опалення від котельні стало, то в порівнянні з минулим роком стало тепліше і в кабінетах, і в коридорах, і взагалі по всій школі. Тому і діти задоволені тим, що у нас тепліше стало, і батьки, які приводять дітей. Ми теж з ними спілкуємось, То вони говорять, що діти навіть у футболках роздягаються до футболок і знаходяться на уроках у футболках. Так що у нас тепло, комфортно. Ми задоволені всім. Дякуємо велике Олені Анатолівні, жадько, нашому меру. Дякуємо депутатам, які посприяли. Опаленню в нашей школе. И маю надею, что и так уж у нас будет тепло и в подальше роки. Стало тепло, как у себя, правда, дома. Очень тепло, уютно, комфортно. В классах сидеть очень тепло, удобно, прям домашняя обстановка, все хорошо, уютно. Дети, как у нас в классе? Тепло? Да! У нас индивидуальное отопление, мы его долго ждали. Но оно принесло свои результаты. Очень тепло в классах, больше 20 градусов. Дети разделись, ходят в сменной обуви. Они резвятся на переменах, потому что когда было холодно, мы на перемены практически не выходили в коридоры, потому что было холодно. Сейчас жарко и тепло. Ходим на физкультуру с удовольствием, потому что в зале тоже очень тепло. Что могу сказать? Теплота – это тоже плюс в нашей работе. Когда тепло, нам хочется работать, хочется больше сделать, а не кутаться от холода. Результат есть и очень ощутимый. Раньше, чтобы высидеть в кабинетах, мы все одевали курточки и все равно замерзали, заболевали, а сейчас мы вот сижу в легкой курточке, в кофточке и все хорошо. Ну то есть тепло. В некоторых кабинетах, как, например, в нашем, даже очень жарко. Можно еще легче одеваться. Спасибо большое городу и котельне за то, что теперь у нас в школе тепло. Устало намного теплее, это очевидно. Теперь в школе намного теплее, уроки теперь не сокращенные, нет нужды по 20 минут заниматься, теперь полные уроки, и благодаря этому мы усваиваем программу полностью, и все стало лучше и теплее. Результат есть, и он весомый для нас, тем более мы 11 класс, мы сидим все уроки, для нас это очень играет большую роль. Сейчас стало намного теплее, чем в прошлые годы. Школа сейчас у нас теплая. Весь тот объем программы, что нужно дать детям, мы даем. Дети его усваивают. Особенно это важно для наших выпускников, которые выходят в жизнь. И мы их сейчас готовим и к выпускным экзаменам, и к сдаче ЗНО. А для них это важно, чтобы они занимались. В полном объеме. Стало теплее. Раньше мы ходили в куртках, а сейчас можно одеваться полегче. Стало более комфортно учиться в школу. Не приходишь и не мерзнешь, тебе неплохо, а наоборот легче и можешь спокойно учиться. Я результаты оцениваю положительно, потому что в классах очень тепло, уютно. У нас температура в этом кабинете держится даже плюс 22, плюс 23. Очень теплый кабинет. Ну и я думаю, что детям комфортно учиться в таких условиях. Они думают об учебе, и э, к этому все и шло, потому что э, газа в стране не хватает, а э, альтернативные источники энергии надо использовать. Спасибо большое э, нашим э, городским властям, Елене Анатольевне Жадько, потому что, ну, э, мне кажется, что все-таки э, она первая, кто решилась на это. И э, как ни трудно, но мы все понимаем и поддерживаем ну, со всей душой. Мы знаем, что Елена Анатольевна вообще все, что новое у нас в городе, это ее инициатива. И, скажем, в городе должны люди поддержать это, потому что они должны видеть и отправляя своих детей в теплые школы, заметить, что им здесь уютно, их здесь ждут, что без проблем они здоровье сохранят здесь. И я думаю, что ну, Елене Анатольевне, конечно, огромное спасибо. Будивництво новых мини-котелей в Маргенці стала вагомою справою сьогодення, яка дає реальний результат і дозволяє місту поступово перетворюватися на перспективне та сучасне.